передачу закінченого будівництвом об'єкта, будівництво світлофорного об'єкту по вулиці на вулиця Петровського, в місті Жутводи. Організація дорожнього руху в місті Жутводи для Петровської області. Проєкт рішення закінченого пропонується приймати. Надати дозвіл управління житлово-комунального господарства капітального будівництва комунальної власності та регулювання земельних відносин житлової сільської ради. На безоплатну передачу закінченого будівництва об'єкта будівництво закордонного об'єкту по вулиці Пропутків на вулиці Петровська в біці Жовченко. Депарація про готовність начебто. Біло, ознайомившись з документами щодо цього об'єкта, я вважаю, що я пропоную це питання зняти з порядку денного. У мене є питання взагалі про середсообразності установки нам святофора. У меня есть вопросы вообще о соблюдении стандартов при установке этого светофора. У меня есть вопросы к документам, которые, например, акт скрытых работ не содержит даты их подписания. Кроме того, договор подряда содержит обычные условия. Это по окончанию этого подряда подряд, подрядчик подписывает заказчикам акты выполненных работ. Я их не нашел акции выполненных работ. На сегодня светофор, если кто-то поправит меня, пожалуйста, не работает. Может верит, что... Я не видел, что... Он не работает. Я в 2015 году столкнулся, когда его включили, то я вместе с другими автомобилистами не мог понять, что происходит. Мы стояли, не могли Пока его не выключили, мы не могли тронуться с места. Вот. Я хотел бы разобраться с этим вопросом. Стоимость. 309 тысяч. Ну да, по курсу вот 309 тысяч. Вот такой проблема у нас с этим светофором, поэтому я просил бы депутатов этот вопрос снять с повестки дня. Вопрос процедурный. Если вы меня поддержите, мне поддержите, значит будем двигаться дальше, додавать соглашение принять на баланс, и все равно потом разбираться, кто там что делает. Потому что акта приема в эксплуатацию нет. То есть акта нет, он не работает и вообще. Если акта нет, то что сдавать? Ну вы как строитель знаете.